А В том- мир, ради в том-то, которого смотрите, Трамп... в том-то и глупость всей этой истории, что все колоссальные усилия, которые приносятся, они ничего не меняют. Рисунок войны не меняется. Для того, чтобы он поменялся, нужны колоссальные изменения. Грубо говоря, вторая мобилизация в России или там супермобилизация в Украине какая-нибудь. То обе стороны должны поставить тысяч по 500 в строй, чтобы война поменялась. Ни те, ни другие не хотят этого делать. Это шизофрения, это не война. Война, которую действительно хотят выиграть, это мобилизация в России или тотальная мобилизация в Украине, там всех станков, все в строй и так далее. И прочее. Вот это война. А вот то, что сейчас происходит, это не война, это такой процесс, который всех сильно устраивает. Ну, по крайней мере, тех, кто может организовывать и держать устойчивым.